Ты думаешь, что кашель или осипший голос – это просто болезнь? В расстановке оказалось, кашель смотрел на опору, которую она искала вовне. Через несколько недель симптом ушел, голос восстановился, а внутренний ресурс появился. Хочешь вернуть себе силу, начни с малого. Положи руку на грудь и скажи: «Я возвращаю себе мою силу». Это мое. Как-то вот встала на место вторая Катя. Вот она. Наконец-то. С ресурсом. Да. Хочешь узнать, что стоит за твоими симптомами? Запишись на консультацию.